Чуть меньше полугода прошло с момента, как не стало исполнителя главных хитов дискотек 80-х Юрия Шатунова. Его песни снискали популярностью нескольких поколений слушателей. На концерте «Ветер перемен» во Дворце культуры Достар собралось огромное количество людей, для которых произведения артиста стали больше, чем простыми строчками из песен. Организаторы отмечают, что Кокшетау – отправная точка для гастрольного тура вечеров памяти по всему Казахстану. Это уже 7-й концерт по счету. После смерти Юрия Шатунова мы организовали движение, называется оно «Ветер перемен», памяти Юрия Шатунова и теперь еще и Сергея Кузнецова. Это авторы всех песен «Ласкового мая». Мы начинаем тур по Казахстану, начали его с города Кокшетау. Мы являемся единственными, в принципе, в мире, кто организовал такое мероприятие, такое движение. Перед концертом зрители могли приобрести сувениры, диски и одежду. Также любой желающий имел возможность положить цветы к импровизированному алтарю памяти Юрия Шатунова и Сергея Кузнецова. Ведущая мероприятия перед каждым из номеров делала экскурс в историю творчества артиста, рассказывала о создании легендарных шлягеров. У нас около 30 номеров будет. Да, концерт рассчитан на 2 часа. И солисты у нас с разных городов. И Караганда, и Атбасар, и Самоголь. Местные наши артисты тоже. У нас разнообразные. Открыли весь гастрольный тур по Казахстану поистине культовые «Белые розы». И зал встретил композицию бурным восторгом. Многие из участников концерта выросли на песнях Шатунова, а кому-то даже удалось с ним поработать. Саксофонист Дмитрий Петюль отметил, что был лично знаком с артистом и участвовал в создании некоторых его песен. Сам же музыкант на творческом вечере выступал с инструментальными переосмыслениями известных треков. Я, как один из участников этого концерта, могу сказать, что меня связывают не просто какие-то песни или что-то такое, меня связывает даже прямое мероприятие, прямое с ним сотрудничество, то есть я живьем работал. Поэтому я понимаю, я знаю этого человека, не понаслышке. И хочу внести свою лепту, такую маленькую, показать инструментали, в своей музыке, в его музыке, вернее, своим исполнением. Просто и отдать дань, можно сказать, в какой-то степени, да. Организаторы отмечают, что все средства с гастролей пойдут на строительство аллеи белых роз в Караганде. В дальнейшем планируется возведение памятников Юрию Шатунову и Сергею Кузнецову. Василий Павлиди, Журсон Умырзак, Кокше Акпарат.